Всем привет, катаны, с вами Мизуки! И угадайте, какая это часть? Правильно, 10-я часть фанфика «Пойму тебя без слов». Скорее всего, в этом фанфике будет 20 частей, каждую 1000 лайков я буду выпускать по 4 части. Ну что ж, поехали! Там нас поджидали Хлоя, Сабрина и какие-то парни в масках, которые закрывали им полностью лицо. Ох, Маринет, зря ты поцеловала Адриана, очень зря. Что? Что тебе нужно, Хлоя? Мне нужен всего лишь Адриан Агрест, и чтобы ты поплатилась за то, что притронулась к нему. Алья, пошли отсюда, нам нечего здесь делать. Мы развернулись, но эти парни в масках, они не пропустили нас, загородив собой весь путь. Мальчики, оставляю их на вас. Отплатите, Маринет, за все. Хлоя ушла, забрав с собой Сабрину, а мы остались наедине с этими парнями. Они хорошенько избили меня. Я никогда бы не подумала, что Хлоя настолько эгоистична, что она готова пожертвовать чьим-то здоровьем ради достижения цели. Алью держали, чтобы она не смогла мне помочь. Закрыли ей рукой рот. Она чуть ли не плакала из-за того, что не может мне помочь. Дошло до того, что я потеряла сознание. Алья укусила руку одного из парней, который закрыл ей рот. Зато получила по голове и упала. Они проверили пульс и убежали. Алья кричала: «Помогите!» В итоге все проходили мимо. Все видели нас, двух избитых девушек, и никто, понимаете, никто не подошел и не помог. Алья еле дотащила меня до своего дома, так как у нее дома никого не было, а мои родители задавали бы слишком много вопросов. Я очнулась вечером, часов 8. Я была наполовину забинтована, а Алья лежала рядом и спала. Я взяла телефон и проверила. Там было 63 пропущенных от мамы, папы и Адриана. Сначала я перезвонила маме. Маринет, доченька, почему ты не брала трубку? Мам, все хорошо, я у Альи. Мы очень устали, и пока сидели у нее, уснули. Я переночую у нее. Хорошо, я так и скажу папе. Потом я позвонила Адриану. Маринет, где ты? Все в порядке? Да, все хорошо. Тебе удалось пройти незаметно? Даже и не надо было, мне на удивление, потому что папа уехал без меня и забрал гориллу, а Натали надо было уехать на несколько дней. Так что я один дома, и отец оставил записку. Я приеду через 2 недели. Не води друзей в дом. Это довольно странно. Принцесса, что с твоим голосом? С тобой точно все хорошо? Да-да, просто я очень устала и хочу спать. Ну ладно, смотри мне. Спокойной ночи, сладких снов тебе, моя леди. И тебе сладких снов, котенок. И на этом наш разговор закончился. Я уснула. Утро. Мари, вставай! Ари, еще 5 минуточек, вот 5 минуточек. Так вот, почему ты всегда опаздываешь. А ну быстро вставай! Все, встаю. Ой, сколько время? 6 часов утра? Ты издеваешься? А разве ты не хочешь устроить Хлое буржуа хорошую взбучку? И как ты собираешься это сделать? Я снимала все на видео. Что? И мне не сказала? Алья, ты супер! Я знаю, но нельзя терять ни минуты. Мы покажем это видео всему классу. Выложу во все соцсети и покажем всему Парижу настоящее лицо Хлои. Тогда чего мы ждем? За дело? Я резко встала с кровати от радости и упала. Маринет, осторожней! Забыла тебе сказать, у тебя ушиб ноги, поэтому, пожалуйста, ходи осторожней.
Хорошо, спасибо за заботу, Алия. Мы собрались и пошли в школу. У нас первым уроком был классный час. Мы зашли в класс, и все были в шоке. Адриан первый подбежал ко мне. Маринет, что? Что случилось? Почему ты мне не сказала? Адриан, подожди, сейчас ты все поймешь. В смысле? Прошу тебя, просто подожди. Начался классный час, и мы с Алией... А что Маринет и Алия сделали, вы узнаете в следующем фанфике. Давайте наберем 1000 лайков на 8-ю часть фанфика, и тогда я выпущу 4 фанфика подряд. Кстати, не забывайте про нашу группу ВКонтакте. Там сейчас проходит голосование, какие фанфики вам нравятся больше, по частям или целые. Голосуйте, и, возможно, ваш голос будет решающим. Не забывайте добавлять меня в друзьяшки ВКонтакте, ссылки в описании. Ну что ж, подписывайтесь на канал, ставьте пальчики вверх, всем добра, пока-пока!